Палочкой не разрешу. Не разрешу. Не разрешу, Добрыня. Я тебе не дам. Я тебе не дам, потому что тебе несколько раз сделали замечание. Я знаю, что ты серьезно. Да, лучше с мальчишками, лучше с мальчишками не играть. А? Смотри, Дима, нет, здесь нельзя, потому что если лес загорится, придется пожар вызывать. И дядя Рубер будет ругаться. Если ты возьмешь, слышишь меня? Если ты возьмешь оттуда костер, огонь, я тебе даю, где там большой медведь, где там волк. Я тебе даю сразу. Не трогай туда, хорошо? Иди к маме. Быстро.